Всем доброго времени. Вот мы ищем причину стуков, и никто не может сказать конкретно от чего. Скрыл я вот клапанную крышку, распредвал один вот, получается, правый, ну ближе к водителю, к пассажиру, к кабине, получается, вот снял. Пока гидрокомпенсаторы не снимал, рокеры снял. И сейчас я вам покажу, вот я думаю, что причина в них, в рокерах. Я вот раньше как-то снимал, головку делал, что-то вот на них не обратил внимания. Вот они, рокеры. Сейчас я вам постараюсь показать. Поставлю камеру. Так. Вот если вам видно будет. Вот они практически все. Не практически все, а все вот эти вот. Пока я 8 штук снял. Они все болтаются вот здесь вот. Все болтаются. Все до единого. Телефон не стоит нормальный, блин. Штатива нету. Был бы штатив, конечно, хорошо было бы. Зараза, блин, не хочет, а? Вот как ее поставить-то, блин. Ну, в общем, суть дела вы поняли, я думаю. Вот у них вся проблема в них. В рокерах. Будем заказывать. Сейчас гидрокомпенсатор еще проверю, посмотрю. Ну, всем пока.